У меня сольник есть, значит. Зеленый? Нет, не зеленый, другой. У меня есть сольник, «Жизнь лучше драматург». И я никого не просил его репостить. Потому что я такой, я гордый, птах, и я не буду никого просить постить, я не буду. И сейчас там типа 520 тысяч просмотров, и я каждый день захожу и такой, бля, ну что так мало, незаслуженно мало. А сам мог попросить вообще весь мир, блядь, порепостить, и было бы больше, но я такой, я не буду. И недавно, значит, я лазю по просторам Ютуба, ты знаешь, я это люблю, и я натыкаюсь на видео, которое называется «Ежик чихнул и пукнул одновременно». И у этого видео 24 миллиона просмотров, нахуй. А я в своем сольнике и чихал. Ну ладно. Нет, я просто там ежику так подбегаю, такой... Вот так. Сейчас, можно я давайте вырежу. Гарик чихнул и пукнул одновременно. Я залью, и будет 3 просмотра, блядь. От меня, матери и какой-то девчонки, которая нравится, блядь. Знаешь, классика вот это. И коммент, черт ебаный. Короче, я не понимаю, что надо, ну, как вообще попасть в эту волну. Может, подскажешь совет какие-то, ребята? А ты не изобразишь, как он чихнул и пукнул одновременно? Там в конце, типа, слом, что она такая, и так визуально, типа, знаешь, какой-то вот так, блин. То есть он реально не пукнул? Это еще и наебалово? Бля, Да. даже здесь Это ежик твой кликбейт. концерт затмил, бля. Ну вот, что? Я думаю, тебе нужно напиться, взять друга с камерой, желательно с хуевым телефоном. Ну, типа, не знаю, Sony Ericsson K750. Понял? О, если легенда. И просить тебя снимать. Весь день. И просто ждать момента, Гарик, пока ты такой, приехал, он только... дверь мне запили. Нужно мем. Бля, а мемом тоже не хочется становиться. Не хочется умереть мемом. Знаешь, ну типа Хочется где-то сэром. на дне города что-то спизнуть. Ну что, короче, нужен буст какой-то. Давайте сейчас придумаем, чтобы просмотры взлетели через полгода. А не думал сейчас попросить всех репостнуть? Типа, еще раз сделать. О, может быть, реально все репостните. Ну все зрители, кто смотрит Все, в кто интернете. смотрит, репостните концерт Гарика. О, спасибо, проблема решена, я домой. Не, ну только... Надо смотри, было ее первой Гар, ставить, Гар, и разгон я Гар, бы ушел бы давно. Гар, там надо, чтобы они не просто репостили, типа, потому что так будет, ну, как будто... Написали комментарии, Именно лайки. написали, типа, репостили с подписью, типа, это лучше, чем чихающий пердящий еж. О, да, давайте совместим, что еж отсасывает. То есть комментарии репостили про именно вот с ежика. этим, типа, да. Не, ну, Чихнул, пернул и соснул у Гарика. Идем в комментарии к ежику и разъебываем на его территории, пишем, Кто блядь. после Гара? Это реально забавно, кажется, после этого. Ну, я твой сольник смотрел, а ежика нет. Я ему добавлю просмотр теперь. Такой, бля, реально пёр? Блин, в пользу ежика пока все складывается.